Была у зайца избушка лубиная, а у лисы ледяная. Тея, ну ты акула. Маленький оккупант. Устала в боях за дом? А? Маленькая акула. Ой, все. Устала, спит. Тея, Тея. В неравных боях она отвоевала этот домик. Все, теперь она там, вон, видишь, спит. Да ты ж моя девочка. Да ты моя девчонка. Воительница. Домик отвоевала. Молодец какая. Ты, ты, что, понравился домик? Скажи папе, чтобы он тебе такой же купил. Или даже лучше. Да. Чтобы он не летал. Не такой легкий. Чтобы не летал по всей квартире. Да, Течка? Да ты красавица. Ой, ой, ой. Что, утомилась девочка? Утомилась. Угу. Ну давай, спокойной ночи, спи. Ладно, поехали, потом разберемся.